из кафе или летних майданчиков и общались у них была какая-то встреча после чего подъехало два автомобиля и оттуда вышли незнакомые им лица которых они вообще не знают и подошли начали их сразу же не объясняя ничего испытать потерпевшие получается якобы при них находились автоматические пистолеты, но на тот момент были не заряжены, пока они начали потратили время на перетереть перетереть в этот момент, опять же, это со слов одного из подозреваемых, достались два автомата и начали просто расстреливать их на месте. Ну и дальше, как каким образом они уже и получилось на своих, я так понимаю, на своих машинах переместиться в больницу Мечникова, потому что со слов